Сегодня мы находимся в коттеджном поселке Вик. Поселок отличается своим уникальным расположением внутри лесного массива. Здесь вековые деревья, высокие ели и прекрасный экологический фактор. За моей спиной находится яркий пример классической органической так называемой архитектуры Фрэнка Ллойда Райта. Его отличают широкие свесы крыши, большая панорамная площадь остекления. Здесь она, кстати, выполнена вся из теплого алюминия. Мы находимся в сердце этого дома. Это гостиная с таким замечательным камином гильотинного типа, зона столовой и самое главное место в доме – это кухня. Кухня выполнена столешницей из кварцевого агломерата, вся техника встроенная, хороших импортных марок.